Как заработать в интернете? Вернее, как заработать на Ютубе. На Ютубе можно заработать, в принципе, только основным способом – это создать видео, которые будут смотреть. Я просмотрел разные ниши, и одна мне зацепила меня. Это ниша про медитативную музыку, медитативное видео. То есть это простое видео, в котором может быть даже одна какая-то фотография с красивым лесом, например, расслабляющая такая. И идет плавная музыка, либо просто какой-то дождик капает, птички поют. Вот одно из таких видео мы попробуем сейчас сделать, потому что вот такие видео, они набирают по несколько миллионов просмотров. И, как я понимаю, особо-то и париться не нужно. Вот. Ну, для начала тогда давайте такое видео создадим. Мы зайдем на канал, на сайт pixels.com. Таких, кстати, сайтов очень много с бесплатными видеофайлами. Вот. Набирайте Forex в поисковике, потому что сайт иностранный, и на русском вам ничего не выйдет, поэтому придется вам пользоваться, если что, переводчиком. Вот. Нам вышли вот такие видосы. Вот. Нажимаем на любой из них. Нам выходит его превьюшка, можно посмотреть уже про что оно. У него много лайков, то есть людям нравится. Можно пожертвовать автору, а можно и нет. Ну, по крайней мере, скачка происходит элементарно. Нажимаете, в каком формате вам нужно, и кнопочку нажимаете, она вам идет в загрузке. Так, загрузили. Дальше также в Гугле забиваем free sounds, допустим, birds, бесплатные, свободные для скачивания звуки птиц. Вот. Такой вам выйдут, например, мне вот этот сайт понравился, Fesliyan Studios. Вот, тут есть кнопочка вот для скачки, очень удобно. Вот, тоже категории по животным, коровы всякие можно найти. Очень удобно. Дальше есть, если русские, также еще можно на русских сайтах тоже найти. Вот, например, забил я скачать бесплатно звуки птиц и леса. Вышел мне сайт звукипро.com, нормальный. Вот, с категориями много всяких разных звуков. Вот, у него есть, открывайте, ищите файл, и вот здесь кнопочка со стрелочкой скачать. Тоже нажимаете, автоматически идет скачка в ваш компьютер. Так, ну дальше есть еще om.ru, также легко скачивать. Вот видите, стрелочка для скачки. Вот, тут есть тоже аудио, звуки природы. В общем, легко искать. Дальше идем в онлайн видеоредактор. Называется app.chimpchamp.com. Вот. И нажимаем на синюю кнопку Create a Video, создать видео. Дают нам выбрать, в каком формате экран будет. Я говорю widescreen, обычный. Вот, нам вышел такой черный фон. Значит, нажимаете на Add Media плюсик, здесь будет Browse My Files, значит, посмотреть мои файлы. Вот, здесь у меня уже закачались видео какие-то, я вот возьму один, ну и вот, например, звуки птиц, да, вот. Дальше идет все просто. Дальше накладывайте звук. Сейчас он будет. Дальше нажимайте на зеленый крестик. Вот вам пришел звук. Нажимаете на зеленый, навели, значит, курсор на этот квадратик. Дальше нажимаете на зеленый плюсик. И вот вам видеофайл. Все, они друг на друга наложились. Вот здесь же можно посмотреть превью, как это будет выглядеть. Здесь можно zoom out, zoom in, например, уменьшить. И, например, можно, чтобы файлы были удобнее с ними работать, они будут уменьшиться. Дальше что мы можем сделать? Если хотим в таком же виде оставить, просто copy файл и paste. И
у нас будет два таких видоса, и они просто будут как лупом таким, один за другим, одно и то же. Ну, в принципе, для таких видео это и нужно. Сильно большого разнообразия не нужно вообще, ни о чем париться не надо. Так же самое аудиофайл копи, паст, копи-паст, и у нас получается. Можно вот разделить на сплит. Вот. Видите разрыв между двумя аудиофайлами? Это будет, значит, музыка доходить будет сюда, и она будет уменьшаться. И зрители сразу поймут, что вы накопировали. Для этого вам просто нужно, видео вот эти аудиофайлы, их нужно просто брать и ручкой накладывать друг на друга. То есть не накладывать друг на друга, то есть чтобы был небольшой вот его ставить в начало, уже в конечек, уже первого файла. Вот, сейчас я его подвину, он не двигается. Так, не слушается меня. Ну, в общем, поняли суть, это все такие дела, детали, и нужно просто набить руку на этом. Есть просто вполне удобные и не онлайн, и видеоредакторы, вот, где более удобнее работать, допустим, но здесь просто все элементарно просто, да, можно поменять бэкграунд, там, переходы, транзиции, очень просто и онлайн. У меня, например, компьютер, он не работает особо хорошо с такими вот программами, как там, не знаю, Adobe Premiere, поэтому я пользуюсь вот такими онлайнами. У меня Photoshop тоже онлайн, видеоредактор онлайн. Дальше все, закончили, допустим, с этим делом. Вот. И вы просто нажимаете на кнопочку «Экспорт». И все, и у вас начинается делать видео. Просто это в черновом варианте, я его делать не буду, потому что, смотрите, всего лишь 1 минута, ну, такое видео нужно, чтобы было минут 10, 30, а лучше час и 2. Но это уже касается ваших, значит, ресурсов вашего компьютера и вашего терпения. Скажу сразу, что в зависимости от вашего интернета здесь может быть очень немножко долго, просто он будет делаться, ваше видео. Ну, а так, все, спасибо всем за внимание. Делайте, создавайте такие видео, выкладывайте и зарабатывайте.